У нас сейчас на связи Максим Голосной. Это человек, который в Днепродзержинске э, повесил или выступил автором этого замечательного билборда с котом. Я попрошу, во-первых, редактора вывести э, изображение самого билборда и э, дать, на... и дать скайп э, Максима, чтобы с ним поговорить. Вот, пожалуйста, сам билборд. Очень остроумный. Сейчас мы поговорим с Максимом, который стал автором этого билборда, и ну, подвергся странным потом, я бы сказал, преследованиям со стороны власти. Максим, вы на связи? Да, да, добрый вечер. Да, здравствуйте, Максим. Максим, ну, здравствуйте. расскажите, пожалуйста, я наверняка не все, не все наши телезрители в курсе того, что же произошло в вашем городе. Очень кратко: за 30 секунд, расскажите, зачем вы это повесили и что случилось потом? Ну что, изначально был бигборд не бабушка с котом, был совсем другой концепт. На белом фоне украинским языком было написано «Мы крадемо и брешему, а вы оберите на ще раз». Это был первый резонанс и начало, в принципе, преследований. Были гневные звонки от, как сказать, от партии регионов, от, ну будем говорить, назовем этих людей чекистами, да, заместитель главного чекиста области. Позвонил в областной штаб партии УДАР и объяснил, что такой бигборд не должен висеть, что его немедленно надо снять. Мне передали эту как бы просьбу или указание, бог его знает, что это. Я ответил, что если что-то кого-то не устраивает, обращайтесь в суд. Вот. С этого момента начались как бы непонятные события в отношении меня. Вот. Вторым бигбордом, то есть знак протеста против, как сказать, таких выпадов, то есть это бабушка с котом, скажем так. То, что у всех на уме, решили просто визуализировать. Вот таким вот визуальным месседжем, то есть решили, как сказать, обратить внимание народа на то, что происходит. Максим, скажите, пожалуйста, что это за история с оглашением вас во всеукраинский розыск? Вот да, ваши, я... ваши оппоненты говорили, что вы там привлекались по другим уголовным делам, этот розыск не связан с историей бабушки-котей партии регионов. Да. Как было на самом деле? А, скажу так, что я был головой Елизаветовского сельского совета с 2010 года, имею печальный опыт у компаний предвыборных. В 2010 году по звонку прокурора были сняты все мои бигборды и деньги мне частично возвращены. Поэтому с этим бигбордом было ну, уже как бы интереснее. Я предвидел то, что будут на него гонения, будет давление, и мы прописали допсоглашение. Бигборд обходится 3000 гривен в месяц. По допсоглашению в случае одностороннего расторжения договора о аренде бигборда, либо снятия бигборда, либо любых действий не согласованных с рекламодателем прописана неустойка в размере 3000 гривен в день до конца всех судебных разбирательств. Вот такая как бы ситуация. Поэтому бигборд провисел три дня. То есть немножко усмотрительно мы это сделали, как бы вот так. Хорошо, а что это за история со звонками, кажется, губернатора, рекламодателю, или вам, или хозяину борда? что там произошло. То есть, правда ли это какой-то админресурс сработал сверху, и все страшно возбудились из-за этого одного несчастного билборда? Ну, он один на всю Украину, как-то все это глупо выглядит. Или же на упреждение сработала местная власть, которая просто испугалась, что кто-то будет проезжать по дороге, увидит, и Мальчиком погрозит. Я понял. Я понял. Это бигборд не на окраине. Это самый большой бигборд в городе Днепродзержинске 9 на 6 метров. Это любимое место ну, провластных структур. Там ну, любят висеть только лица, приближенные там, к областному руководству, там лидеры там, городской как бы, власти. В таком ключе. И мы его ну, не зря заняли. То есть мы решили не распыляться на множество маленьких бигбордов. А решили повесить один большой город. Значит, город маленький и относится по сарафанному радио, кто кому звонил, что, что как куда дел. Действительно, был звонок, опечатка, видимо, в СМИ. То есть там не в реанимацию, а чуть ли не в реанимацию. То есть человек, реально выслушав как бы, тираду от высокого ранга госслужащего из области, ну, будем говорить, очень расстроился. То есть нервное состояние было на пределе. На сегодняшний день информация такая. То есть мне в социальных сетях пишут сотрудники других рекламных агентств о том, что сегодня была телефонограмма, всех собрали на оперативку и категорически запретили данный бигборд вешать по области. Все подобные бигборды только через согласование с рекламодателями. Вот такая негласная директива Хорошо. на сегодняшний день по области. Максим, Но спасибо. Мы... Спасибо вам большое за информацию.